Идем, я тебе кое-что покажу. Все это мы покорили все. Он и я вместе. Ты снискал славу, побеждая в битвах по всей Англии. Но не один, о нет. Бьорн Железнобокий, Уба, Ивар Бескостный, Сигурд Змееглазый. Великие воины, мои братья. Добро злато, битва слаще, но славе смерти нет. Жива она вечно в зале героев, под ней доблести конь. Мы вместе покоряли новые земли. Со мной были друзья, мой клан и, главное, Фаравид. Один воин не войско, Эйвор. Каждому герою нужны друзья. И я помнил об этом всегда. Готов ли ты принять еще одного друга? Эйвор, что дружба значит для тебя? Дружба не просто слово. Это узы, которые нельзя разорвать. Мудро сказано. Она и правда сродни заклятию. Хальфдан, твои слова вьются как змеи. Что случилось? Даже узы дружбы могут ослабнуть. Он посмел предать меня после стольких лет. Фаравид? Его верность кажется искренней. Да, кажется. Как свет солнца зимой кажется теплым. Но до меня дошли слухи
об измене. Он точно хочет тебя предать? Не знаю. Тут-то ты мне и поможешь. Сначала выясни, верен ли мне Фаровит или нет. А потом поговорим о клятвах. С чего мне начать? Дай хоть какую-то зацепку. Видишь рог морского единорога? Пропускаю через него мед и вино. Слышал о таких зверях. Плавают подо льдом за краем мира. Их рога защищают от яда. Думаешь, Фаровит хочет отравить тебя? Боюсь, он пытался. Несколько раз. Но так и не смог. Можешь не верить, но я его знаю. Шлет мне вино. Но за улыбкой зависть и тайны. Узнай правду. Раскрой его. Измену. Зачем доверять это мне? В Йорвике ты остановил Аудуна и его крысиную стаю. Сделай то же и здесь. Честь обоюдоостра, как хороший меч. Я помогу. Фаровит будет в своем лагере, выше по течению реки. Ступи в его войско и начинай искать. А если ничего не найду? Если он верен тебе? Это будет даже лучше. Хорошо. Я узнаю, что смогу, и вернусь, друг мой. Не доверяй Фаровиду. Он что-то скрывает. Все на весла! Поднимай парус! Поем, друзья. Нужная история. Ну что ж, поем? Расскажите что-нибудь. Я прибыл в Англию слишком поздно. Вот в чем беда. Сыновья Рагнара уже забрали все, что можно. Куда бы я ни отправился, я вижу следы тех, кто побывал там до меня. Первые же недели я собрал людей для набегов. Я влюбился в жену Элдермана и похитил. Но даже покажи мне все. Можем продолжить позже. Лагерь Фаровида там, впереди. Грязно и холодно, все сходится. Провались ты в Кинунгагап, ублюдок! Я тебе не пес! Но все продолжаешь лаять. Нам достаются лишь объедки Хальфдана, как пса. Фаровит. А, Эйвор, дружище.
Ну что, понравилось тебе в Донкастере? Не стал бы я его так называть, Фаравид. Этот ворон прилетает по зову Хальфдена. Мы с Хальфденом говорили. Что с того? Это наш бой, наша слава. Улетай, ворон. Дай мне нож, Фаравид. Щенка пора охолостить. Ульф, заткнись. Такие, как он, любят спорить. Хальфден был щедр. Ты получил, что хотел? Если я помогу вам с пиктами, Хальфден заключит со мной союз. Скажи, что мне делать, Фаравид? Пикты разграбили тот монастырь. Ради золота и серебра. У саксов церквей больше, чем хлевов. И целые стада монахов. Да, монастыри – лакомый кусок не только для нас. Пикты ушли на север. Мы их выследили. Знаю это место. Мы недавно его разграбили. А, так им достались объедки вашего пира. Я готов к бою. Пора убить их всех. Хальфден прислал тебя сюда не ради боя, в котором мы победим шутя. Зачем ты здесь, Эйвор? Он сомневается в тебе. Боится, что ты ему не верен. Сомневается? Я сражался за него. Убивал. И чуть не умер. А он сомневается? У меня не было причин усомниться в тебе. Но Хальфден, кажется, он осторожен. Осторожен? Он всегда был недоверчив. Но теперь страх свел его с ума. Вперед, псы! Убьем пиктов! Берегитесь засад! Сидели бы лучше в Донкастере. Пили бы сейчас мед. Неся дозор, славы не снискать! Вперед! Пикты совсем рядом. И мы пойдем следом. Обман и засады. Будь осторожней. Справь крылья, Сюнин.
Покажи, что там впереди. Хвала Тору, все удалось. Это пещера сквозная. Так пикты ходят под горой на ту сторону. Нам повезло. Ты выследишь их в пещере, а мы поймаем тех, кто попробует сбежать. Лучше бы вкусно ел дома, а не страдал чушью по эту сторону стены. Ха, хватит. Скоро придет наш черед, и мы будем есть как короли. Зимой пикты нашли себе союзников. Лагерь пиктов в Стенвиге. Я подслушал. Это к северу. Может, их вождь там. Даны, бежим! Догнать их! Они бегут в Стенвиге! Нас заметили! Беги же! Встретимся в Стенвиге.
Нужно решить, что делать дальше. Редко нападают зимой. Их люди мертвы. Пикты о нас не узнают. Шершни привели нас к своему гнезду. Здесь не только их вождь. Похоже на передовой лагерь. Неужели пикты осмелятся напасть зимой? Хальфдан верит, что нет. И пикты могут воспользоваться этим. Что ж, проверим. Почему пиктов вести... Пиктам вести войну зимой. У них должна быть веская причина. Нужно найти вождя пиктов.
они с той стороны стены великанов, дружок. Собрался вести войну зимой? Глупец, он заговорил бы! У нас есть все, что нужно. Опять франское вино? Возьму пару бочонков. И вон то серебро. Ульф, это доля Хальфдена. Эйвар, ты как раз к разделу добычи. Возьми меда, если хочешь. Пикты в Магнисе. Все написано на карте. А, брат Волка умеет читать. Это какой-то ужасный сей. Пикты подождут. Время делить добычу. Ты заслужил свою долю. Сражались мы, и добыча наша, вся, а не Хальфдена, который греется в замке саксов. Открой этот бочонок, пригубим вина. В честь победы, вместе. Прости, это доля Хальфдена. Ты понимаешь. Ладно, пусть Хальфден получит свою долю. К йоту нам его. Ворон хочет вина, пусть получит. Открывай, Фарвин. Раз ты так хочешь, выпьем проклятого вина. Кисловато, но не дурно. Мне больше по душе эль или мед с приправами. Вот отвары Мойры я бы пить не стал. Она зовет их целебными, но кто знает, что она туда добавляет. Мойра? Кто это? Травница с севера. Она вечно копошится в тени трона Хальфдена. Трон велик. Полагаю, все вы временами копошитесь рядом. Я понял. Хальфден думает, что я ему не верен, и ты ему вторишь. Сомневаешься во мне даже после боя, Эйвар? Дело не в сомнениях. Вы явно не доверяете друг другу. Я хочу, чтобы наш союз был крепок. Позволь мне убедить тебя. Я знаю, как нам победить в войне. До начала холодов. Магнис взять непросто. Но мы нападем с юга. Если поспешим, застанем пиктов врасплох. Если Хальфден не против, я готов помочь. Назови время и место. Нет, Хальфден не станет воевать зимой. Думает, это слишком опасно. Но мы можем победить еще до снегопадов. Он откажет нам, если узнает. Но если мы одержим победу, ты и я вместе, он будет восхвалять нас. Ничего нельзя скрыть. Ни в этом мире, ни в других. Все отцу ведомо все. Нам нужно бояться не Одина, а Хальфдена. Мне придется вернуться в Донкастер, но грядущий бой я не пропущу. Принеси моему ярлу этот кубок. Он их любит. И скажи, что его доля скоро прибудет. Как только будешь готов, ищи меня в холмах близ Йорвика. Все меньше, как и член, да?
земли заморской, что вечно спит в снегах, грозных данов войско появилось всем на страх. Эйвор... глотками. Допей до конца. Да-да, спасибо тебе, Мойра. Можешь идти. От ее трав мой ум ненадолго проясняется. И давно она дает их тебе? Не тяни, Эйвор. Скажи, что смог узнать, какие вести с севера? Мы отбили удар пиктов, лишили их жизни и взяли добычу. Фаровид просил передать тебе это. Он насмехается! Фаровид мешает с ядом вино, что дарит мне. Эти кубки – злая шутка. Насмешка! Мы нашли пару бочек черного франкского вина. Он сказал, что они для тебя. Я вынудил его открыть одну. Мы пили вместе. Яда не было. Говори честно, Эйвор. Он что-то замышляет? Скрывает? Скажи мне хоть что-нибудь полезное! Пора выбрать между безумием и предательством. Между укусом змеи и дикого волка. Фаровид просил молчать, но Хальфдену нужна правда. Если не поберечься, лжи будет становиться все больше. Что-то ты долго молчишь, брат волка. Я сражался бок о бок с Фаровидом и уверен, что он честный человек. Нет, нет, он сущий хитрец. Обвел тебя вокруг пальца, продолжай искать. Где он сейчас? Что замыслил? У нас назначена встреча в холмах. Хорошо, иди, смотри, слушай, раскрой его ложь. Найди ее. Лорд, если боишься яда, остерегайся всего. Даже отваров Мойры. Вздор! Мойра со мной уже давно. Она не колдунья. Она добра и... Можешь поговорить с ней и убедиться. Она живет в Донкастере, неподалеку отсюда. Если что узнаешь, я буду к северу от Донкастера. У моего лазутчика скверные вести. Гебби Онтон, пойдем прогуляемся к храму. Надо поговорить с Мойрой про ее отвары для Хальфдена. Что ты видишь, Сюнин? Здесь нет. Письмо из Вики. Значит, она ушла туда. А
Отправлюсь в Вики. За Мойрой. Деревня маленькая. Дом Мойры где-то здесь. Лети, Сюнин. Выходи! Подстилка язычникам! Что происходит? Отойди, Дан. В этом доме живет ведьма. Мы его подождем. Не ведьма, а лекарка Хальфдена. Так и знал. Порча и колдовство. Разойдитесь, живо! Или вам не поздоровится. Я рада. Ты не из них. Помоги мне сбежать. Мойра, пора идти, пока они не спалили твой дом. Я туда не выйду. Они схватят меня и сожгут на костре. Слушай, я вижу два выхода, но оба небезопасные. Так выбирай, только быстро. Я положусь на тебя. Я владею словом не хуже, чем оружием. Будет непросто, но я смогу их убедить. Тогда пойдем. Я за тобой. Расходитесь! Я отвечаю за эту женщину! И кто же наделил тебя властью в Нортумбрии? Я брат волка, палач, воин вороньих жертв. Отступите, или ваши кости пойдут на подвески. Боже, не надо. Мы только защищали свои семьи. Пусть Хальфдан ее забирает. А теперь оставьте ее в покое. Хоть один косой взгляд, и он станет последним. Мойра, уже можно идти. Мы в безопасности. Спасибо, Эйвор. Я безмерно благодарна. А если я попрошу тебя выпить отвар? То я выпью. Часто именно так и делаю. Чтобы убедиться, что он не слишком горек для Хальфдена. Когда ты сказала, что его не исцелить, его разум помрачен, верно? Боюсь, что да. Тот же недуг коснулся и моей матери. И тело, и ум постепенно иссыхают. Это ужасно.
Ответь мне, Мойра. Твои отвары для Хальфдена. Что в них входит? О, состав непростой. Дай подумать. Лаванда, розмарин, таволга и тысячелистник. Обычные травы снимают боль. Мне нужно вернуться к Хальфдену. Он ждет меня в храме Бригантии. Говори с ним об этом осторожно, если решишься. Мне нужна твоя помощь, Сюнин. Хальфден, рад тебя видеть. А, воин вороньих жертв. Не шуми. Я иду по следу предателей, что скрылись здесь. Кто сказал тебе, что они где-то тут? Мой воин. Мы условились встретиться здесь, но я его не вижу. Осмотрись и скажи, если что-то найдешь. Эйвор, обыщи все выступы. Он может быть где-то наверху. Не молчи! Где же ты? Он едва жив. Нужно отнести его вниз. Я нашел его, но он при смерти. Олаф, бедный Олаф. Его похоронят с почестями. Иди по мосту, друг мой. Свидимся на той стороне. Бьонтон выследит нападавших. Давай, мальчик.
хороший пес. За ними! За ними, мальчик! Сольем землю кровью! И кого ты подозреваешь в измене? Тех, кто украл мою добычу. Кажется, заброшено. Здесь тут. След обрывается, но тут никого. Здесь есть потайной ход. Может, они под землей? Отлично. Теперь поспешим. Трубы лопнули, потайной ход затопило. Даже творением римлян не устоять перед поцелуем богини зимы. Смотри, трубы уходят в эту стену. Может, за ней комнаты? Постой, мы найдем путь дальше. Помоги мне, скорей! Помогите! Мастера римлян знали свое дело. Просторные украшенные залы и всюду эти трубы. Но римляне обезумели и исчезли так же, как их боги. Так сказано в книгах Мойры. А? Видишь? Вот и добыча! Моя! Меня обокрали! Повсюду враги, Эйвор! Везде тайны и заговоры! Но так у всех королей, ярлов. Твои земли велики и богаты. Решение, что я принимаю, меняют жизни тысяч людей. Это тяжкое бремя. Но я не сдался. Нет. Ты говорил с Мойрой. И что узнал? Она добра. Она не поднесла бы тебе яд по своей воле. Мойра видела такую хворь раньше. В своей семье. Этот недуг не спешит. Но лекарства нет. Нет, это не болезнь. Меня отравили. Кто-то наверняка хочет меня отравить. Тихо. Слушай. Вот и воры, что украли мою добычу. Волка и Хальфдан, как я рад! Выпейте с нами меда. Вы украли часть добычи. Мою долю. Мою по праву. Мы ничего не крали. Это все нам дал Фаравид за отвагу в бою. А Олафа вы убили в том же бою. Вашего брата по оружию. Он умер за эту добычу. Это был Олаф?
Проклятие, мы думали, он вор. Воры тут только те, кто пьет мой мед и растаскивает мое серебро. Вы, трусы и предатели. Это наша доля, Ярл. За победы и пролитую кровь. Эйвор, скажи ему. Они лишь взяли свое по праву. Вы предатели. Но Эйвор считает, что вы достойны жалости. Я буду милостив. Верните мою добычу в Донкастер, и я забуду ваш проступок. Не могу. Это наша доля. Мы бились за нее, убивали, лили кровь. Если слава твоя, то пусть хоть добыча. Закрой пасть, пес! Меня вынудили. Обуздай свой страх, Хальфдан. Это отрава для ума. Их убил не я, а Фаравит. Он вынудил меня обманом и хитростью. Он... Прости, мне жарко в этих мехах. Кажется, потеплело. У тебя встреча с Фаравидом. Верно говорю? Все верно, в холмах. Да, я знаю это место. На пути между Йорвиком и Пикерингой. Надави на него, Эйвор. Не жалей сил, не сдавайся. И узнай, замыслил он измену или нет. Предатели, воры, посмели... Они посмели! Мое по праву, да, да! Фаравит. Лети же, Сёнин. Выпьем. Ты верно осушил не один рог. Но еще стою. Скажи, моему другу понравился кубок? Он был занят другим. К примеру, твоим Ульфом.
Тот умер за добычу, которую украл у Хальфдена. Ульф, бедняга. Говорил я, придержи язык, но он все тявкал, как дворовый пес. У Хальфдена всегда был столь буйный нрав? Нет. Богатство и слава порядком его изменили. Он стал совсем другим человеком. Что это за место? Я думал, что увижу твое войско. Наш первый лагерь в Нортумбрии. Мы были здесь с Хальфденом и его братьями, Уббой и Ивором. Мы осадили Йорвик и убили короля Эллу. Но эти славные дни в прошлом. Что там у тебя? Моя доля добычи, полученная в те давние дни. Я закопал ее здесь. Эта сума полна серебра. Хватит на целое войско. Ну что, Эйвор, в Йорвик, кто быстрее? Словно в дни былой славы. Ты слишком пьян для скачки. Так выпей, пусть будет честно. Чего ты ждешь, Эйвор, друг мой? Неужто весны? Не свались с лошади! До встречи в Йорвике! Быстрее, Эйвор! Мчись, как сам Слейпнер! Ты пьян, и лошадь твоя не спешит! Боги любят глупцов! Так и не смог поспеть? Видно, моя лошадь выпила больше меня. Что мы делаем в Йорвике, ты и не сказал. Навещаем короля-слугу Риксига, да правит он долго. Моих людей не хватит для победы над пиктами, но с Фирдом Риксига мы одержим верх. Ты доверишься королю-слуге, но не своему ярлу? Тише, помолчи. Здесь всюду уши и всюду глаза. Я не соглашался на такой обман. Нужно было предупредить меня раньше. Эйвор, друг мой, изложи я тебе все, что задумал, мы бы так и сидели у костра. Цвет огня мне милее тьмы твоих замыслов. Не делай так больше. Если меня узнают, будет плохо. Сейчас все куда лучше, да? Теперь Алдун тихо. Боюсь выпить даже каплю вина. Еще одна причина пить эль. Не говори, что Хальфден не знает о наших замыслах. Так будет лучше. Ты в своем уме? Риксик служит Хальфдену.
Подумай, чем ему грозит предательство господина. За что карать Риксига, если он не получил приказа, а? Коль не справимся, я возьму вину на себя. Эйвор, брат Волка, и виночерпий Хальфдена. Не ждал вас увидеть. Надеюсь, в Йорвике все благополучно. Да, мы выживаем. Хотя казна почти пуста. Но после этой войны мы разбогатеем. Пока не соберут дань. Ты слишком дерзок, король. Не стоит забывать, кто здесь правит. Напомни мне, Фаравид. Вчера у власти был Хальфдан, а сегодня ходят слухи, что войско поведешь ты. Я в замешательстве. Да, ты служишь Хальфдену. И он приказал нам, наконец, разбить войско пиктов в Магнисе. Чтобы вести столь крупную войну на севере, понадобится немало серебра и людей. Я уже собрал воинов и нашел деньги. Жду того же и от тебя. Я тоже приду на помощь. Пиктов нужно разгромить. Ясно. Полагаю, у вас есть письменный приказ, да? От самого Хальфдена? С собой нет, но будь уверен, твое войско нужно Хальфдену. Он ждет стремительной победы. Прости, Фаравид, но я вынужден отказаться. Без прямого приказа Хальфдена я не рискну столь многими жизнями. Ты откажешь мне? Да. Если дам тебе войско, моя казна и статус пострадают. Хальфдену нужно не это, а сильный и верный король. Откуда тебе знать, что ему нужно? Слова недостаточно. Может, Хальфден так испытывает меня? Этот Сакс – самый опасный змей в Нортумбрии. Но Магнис не взять без его войска. Которое мы получим, если подделаем приказ Хальфдена. Ты сделаешь это? Выдашь приказ за настоящий? Да. Я знаю, кто нам нужен. Хьор из Йорвика. Он нам поможет. Хорошо. Его любимая таверна тут рядом –